Так, получили еще одну посылку. Сейчас мы ее аккуратненько откроем. Ну, хорошо. Пришел нам вот такой вот кабелек. Да, и по-моему длина у него, дай бог памяти. Да, 2 метра, по-моему, у него длина. Вот такого качества, довольно-таки на ощупь неплохой. Такой блестящий, с длинным этим штекером, что на данный момент очень актуально для некоторых гаджетов. Поэтому, если есть какие-то вопросы, задавайте в комментариях, я на них на все обязательно отвечу. Все, всем пока.